на городском пляже города Висагина состоялись 4-е гонки драконов. В этом году приняло участие 15 команд, 10 из них мужских и 5 женских. Это были уже известные команды, как Турбомама, Бодимейкер. Была новая команда Джим Тоник, были представительницы Висагинского самоуправления и еще одна женская команда Брандолини Спираниус. Среди мужских команд были уже такие известные команды, как Атом, это представители работников атомной электростанции, представители полиции, представители пограничной заставы. Команда с мебельной фабрики малайцы. Также команда Акса. Также в этом году приняли участие команда Даугавпилс Динабург. Мы с ними уже знакомы. Первый раз они принимали участие в прошлом году. Огромное спасибо команде и Висагинского самоуправления, и Зарасайского самоуправления. Они за последние дни очень быстро собрались, очень активно хотели участвовать и предоставили по одной команде. Гонки драконов – это пример тимбилдинга, когда компания может выехать теми представителями куда-либо в лес, на озеро, с семьей, провести отличный день и тем самым способствовать сплочению коллектива. Многие члены команд приходят сюда с семьями, с детьми, с бабушками, с дедушками. И детям, как правило, надоедает долгое время находиться на пляже, и мы подумали, почему бы не организовать что-то интересное, какие-то конкурсы, какие-то эстафеты, какой-то детский уголок. В этом году нам очень-очень помогли девчонки коллектива Абракадабра и представительницы старшего возраста из организации Палеты. Палеты придумала организовать с детьми конкурс на лепку дракона. Девчонки из Абракадабры придумали очень интересный эстафет. Это детский уголок, он внес такую тоже изюминку и новинку в сегодняшнее мероприятие. Да, и мы думаем, что это новшество закрепится и останется на следующие фестивали. В этом году у нас еще одна новинка. Это музыкальный фестиваль Dragon Music Fest 2018. В кемпинге соберутся участники гонки драконов, их болельщики. Будет веселая дискотека с диджеем, с лазерным шоу, с фейерверками. Общий бюджет сегодняшнего мероприятия составил около 5000 евро. Основной источник финансирования – это стартовый взнос, который в этом году было решено увеличить. В следующем году пройдет 5-й юбилейный фестиваль гонок драконов. Мы надеемся, что он будет более масштабный, более интересный, более запоминающийся. И если есть у кого-то жителей нашего города какие-либо идеи проведения гонок драконов, может быть, есть какие-то безумные идеи, мы всегда рады выслушать, но мы, правда, очень открыты, и мы все очень стараемся, чтобы гонки драконов стали своего рода визитной карточкой города Висагинаса. И уже многие даже в Литве говорят, когда говорят о гонках драконов, говорят, значит, это Висагинас, потому что у нас они самые организованные, самые масштабные, самые интересные. Как по вашему мнению, Висагинас может стать столицей этого вида спорта? Jo, Visaginas tai yra puikus pavyzdys, puikus miestas, kuris tikrai jau yra sostinė drakonų valčių irklavimo. Tikrai čia yra išvis irklavimo meka. Tai yra gražūs sportiniai pasiekimai šio miesto, yra kanojų, baidarių irklavime. Taip kad ir Drakonų valčių festivalio pavyzdys ateina į Lietuvą iš Visagino. Tai yra tikrai tai, kaip turi kiti miestai švęsti ir dalyvauti šiame renginyje. Наш девиз всего 3 слова. Улыбайся, это клево! Хотите победить? Конечно, каждая команда здесь участвует, я думаю, мечтает о победе. И мы реально смотрим на ситуацию. Я знаю, что другие команды очень хорошо тренировались. Мы также старались. Некоторые девушки наши на тренировку приезжали даже из Швинчониса, из Рокишкиса. Хорошо проводим время. А если будет какая-то медалька, будет очень хорошо. Как впечатление от мероприятия сегодняшнего? Супер, замечательно. За какую команду болели? За Бодимейкер. Замечательно, спасибо. Весь день были? Весь день, да. Отличались немножко, а так весь день были. За дружбу болели, за своих, за Джим Тоник. Вырвали победу в полуфинале? Ну, мы как бы не старались, учитывая даже, что очень сильные соперники были, но самая наша такая тактика – ставить все силы на финал, да. Это будет самое интересное. Сильный соперник. Очень. Конечно, соперник очень сильный для нас, для всех женских команд. Вот этот второй заезд был очень самый главный, решающий, потому что 4-му всегда обидно оставаться. А сейчас мы идем набираться сил, чтобы
сразиться. По времени мы идем ноздря в ноздрю, поэтому бой будет очень интересный, намного более захватывающий, чем у мужчин. Да, все команды более-менее равны по силам, поэтому сейчас каждой команде придется приложить максимум усилий, чтобы одержать победу. Как впечатление от праздника? Очень хороший, мне все очень понравилось. Я первый раз на нем специально остался. Все было очень замечательно. Я очень благодарен людям, организаторам. Спасибо. Я болел за команду «Атом», так как по роду своей деятельности являюсь подрядчиком на строительстве, вернее, на реконструкции атомной электростанции. Так что по профессиональному принципу. Силы остались еще на финал? Конечно, конечно. Как команда? Команда, я во всех ребятах уверен, я думаю, у них тоже полно сил еще. Шансы у вас большие, я так понимаю. Я так посмотрел по уровню подготовки, шансы примерно у всех равные, плюс-минус, то есть не вижу ярко выраженного лидера. Замечательное настроение. Я хотел бы поблагодарить организаторов мероприятия. Вы сами видели, сколько здесь присутствует поклонников этого вида спорта. Наша команда Брандолини Посинечи, которая представляет Игналинский отряд пограничников, сейчас будет выступать в финале. И я надеюсь, что мы займем хорошее место, призовое место. Победит сильнейший, как говорят всегда. Но надеемся, что сильнейшим будем мы. Первый раз участвуете в этих гонках? Нет, уже второй сезон подряд нас приглашают. Мы также очень рады участвовать в этих соревнованиях, получать это приглашение. Также хотим это развивать в нашем городе, в нашем государстве, и чтобы люди занимались активным образом жизни. Очень хорошая организация из Агинеса, все четко, все размеренно, есть конкретные времена. Все отлично, судейство прекрасно. Соперников сильные, очень сильные, подготовленные команды, технически хорошо слажены. Ребята все готовились, мы тоже готовились. Ну, всем удачи! В этом году была создана Федерация гонок «Дракону», президентом которой является Евгений Шуклин. Эта организация была создана для того, чтобы организовывать гонки дракона во всех городах Литвы по общим правилам, с одним и тем же судейством, чтобы они не отличались, чтобы члены разных команд могли готовиться одинаково, чтобы дистанции были везде одинаково. Также идея данной федерации является в том, чтобы пробовать выступать, соревноваться за пределами Литвы. Как, по-вашему, какие-то нужны коррекции по этому мероприятию, какие-то правила подкорректировать или что-то уже какая-то практика мировая существует, поэтому? Drakonų valčių festivalio renginiai, pasaulio čempionatai vyksta visame pasaulyje, Europoje. Ir tai yra sporto šaka, kuri visiškai lygiaverčiai tiesiogiai kaip su plaukimu, kaip su irklavimu yra visiškai vienodai vyksta distancijos, irkluojama 200–500 metrų distancijose. Nu, šiuo atveju Visagine šiemet buvo dviejų tradicinė, galim sakyti, 200 metrų distancija, kuri tikrai, kada papuola lygios komandos, jos tikrai atplaukia labai panašiai. Ir šiandien turėjom labai nuostabią gražią intrigą finalinę, kada finale vyrų komandos atplaukė praktiškai vienodai. Tikrai 200-ųjų tik tai paklaida buvo turbūt, bet mūsų netobula finišo sistema neleido tiksliai nustatyti laimėtojų ir taip šiemet labai gražiai draugiškai komandų kapitonai kartu su teisėjais pasitarė, laimėjo abi pirmas vietas, tai dvi komandos laimėjo pirmas vietas. Na, o pasaulinė praktika ir mes jau šį kartą išbandėme, turėjom foto finišą, bet jis buvo tikrai dar mūsų mėgėjiškas ir manau, kad kitą renginį Drakonų valčių festivalio Visagine ir kituose miestuose mes darysim jau su labai rimta foto finišo sistema, kas jau reikalauja mūsų irklavime. Какие еще мероприятия, в каких городах Литвы вот на подобные соревнования вы планируете проводить? Na, pasekoje šio renginio ir po šio renginio tikrai kviečiame visus atvykti į mūsų festivalinius renginius Birštone rugpjūčio 18 dieną. Po to dar bus renginys Vilniuje gražus Valakampiuose rugsėjo 15 dieną. Ir dar numatome keliuose miestuose, tiesiog mes informuosime, sekite mus ir tikrai miestai gali pasidaryti savo puikią šventę ir netgi pakviesti ir svečių, nes ir Visagino pavyzdys rodo, kad ir Latvija atvažiuoja pas mus į renginį ir iš kitų šalių, praeitais metais buvo Baltarusija atvažiavę, taip kad tai yra puikia sandrauga su ir net kitom valstybėm gražiai pristatyti savo miestą, parodyti, kaip gražiai galima švęsti, renginius vesti.
Na, tikrai džiugu, kad Visaginas toks yra aktyvus Drakonų valčių festivalio organizatorius ir tikiuosi, kad dar daugiau galėtų atvažiuoti svečių iš Lietuvos į Visaginą irgi sudalyvauti Drakonų valčių festivalyje. Nu, palinkėjimai, kad išlaikyti ir kai dažnai aš festivalyje girdžiu Visaginas ant bangos, kad tikrai jisai šaunuolis Visaginas ant bangos ir tikrai išlaikytų tą bangą ir tie organizatoriai turėtų tos jėgos ir mes tikrai irgi kaip iš Lietuvos galbūt žmonės padėsim Visaginui, kad jie augtų ir dar didintų savo renginius, tuos, kurie susiję su vandeniu. Мы хотим выразить огромную благодарность всем организаторам и помощникам. Конечно же, в первую очередь Олимпийскому спортивному клубу Евгения Шуклина, который явился главным организатором гонки драконов в Висагиносе. Огромное спасибо администрации Висагинского самоуправления за предоставленные медали и кубки. Как вы могли видеть, они были шикарные в этом году. Хотим поблагодарить организацию Бранча, которая в этом году предоставила нам спонсорскую помощь в виде весла, которое мы разыграли среди капитанов команд. Огромное спасибо Красному Кресту, спасибо волонтерам гимназии от ГИМИМО, организации Палеты, организации Абракадабра, всем судьям, рулевым, стартерам, финишам. И самая огромная благодарность от нас, от организаторов, это всем жителям и гостям города за то, что пришли, за то, что так активно, азартно, весело болели за наши команды. Действительно, участвовать в гонках драконов очень ответственно и очень весело, когда на берегу такая нереальная поддержка.